В минувшие выходные новогодняя сказка посетила наш город. В столицу региона главный волшебник прибыл на поезде. Чтобы добраться до ульяновских ребятишек, Деду Морозу пришлось проделать немаленький путь, ведь добирался он издалека. Без поезда тут не обойтись, а как еще посетить 100 городов? Ведь в каждом очень ждут дети, для которых прибытие волшебника – настоящее новогоднее чудо. Смотри-ка, знают мои милые, верно, из Устюга Великого, с вотчины моей сказочной, где принимаю я ребятишек со всего белого света, круглый год. И часто детишки те в гости меня к себе приглашают. Маршрут длиною в 33 тысячи километров охватил всю Россию. По пути к нам Дед Мороз уже побывал во Владивостоке, Новосибирске, Екатеринбурге, Казани и Самаре. Сам поезд – настоящая передвижная резиденция. Дети с интересом отправились на экскурсию по вагонам, в каждом из которых есть на что посмотреть. Посмотрите, сколько заготовила. А еще вот, смотрите, грибочки, даже апельсинчики в этом году. В гости к ульяновским детям Дед Мороз приехал не один. Вместе с ним команда верных помощников, внучка Снегурочка и диковинные животные. Они провели для детей интересный квест. Я заморожу вас и превращу в ледышки. Дедушка Треско, ну ты же добрый, просто притворяйся. Нет. Да, ну посмотрите у меня. Ну вот, все испытания преодолены, Снегурочка спасена, теперь настала пора получать подарки. Впереди последняя задача. Нужно рассказать дедушке стишок. Белой снежной зимой, новогоднюю порой. Ну, подходи поближе, подходи, не бойся, не заморожу. Давай ручку. Не расстраиваешься. Давай. Иди ко мне, моя хорошая, иди, я тебя, выйди ко мне. Раз, Будем вместе вспоминать, да? Подарки получили все, пришла пора прощаться. Ведь Деду Морозу снова нужно в путь. Вести сказку дальше, на юг нашей огромной страны. Антон Кузьмин, Алексей Юферев, репортер 73.